начинают. Ну а по укусу как он? Ты знаешь, уже лучше. Китай не так долго видно. Чуть поменьше. Да. Уже лучше. Лучше. Что, сейчас приеду? Да. Там три человека мне звонило по молоку. Что? Я не помню, надо буду глянуть. Всем А, да ты трубки не брал. Не брал, мама. Я и не знал, что он звонит. Мой звук выключили. Зараз треба буде я коли трансляції веду, я включаю звук, то що всякі смс-ки приходять, тарабани. Тут це, це на цей ушли. телефон. Так. Да. Як закінчиш трансляцію, то це роззвонишь. Ну что, як спад, да очі закрывається. Нема на двигаться. Оце таке саме состояние, тільки ти виспаний. Но не может мне очень Ходи по снегу воду. Да, ходи. Да так я себе, сегодня в девять встал, но правда начало четвертой таки заснул. Привет, тут как тут. Кто же тут? Тут как тут. А ще тут Потап и Настя. Вот вам летняя песня. Пум-пурум-пум. Пум-пурум-пурум. -пурум. Пум пурум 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 Что ты, малый, как оно? Это да такое помаленьку. Дождь шел до трех часов дня, наверное. Значит, и до обеда. Больше, чем до обеда даже. А потом дождь перестал идти, как начало жарить солнце. Вообще миллион градусов Цельсия сразу. Квищ! Получите, рассчитайте. Че что там кажут нормальные люди. Ох. Да, Алекс, я черницы. Уже пошел сезон, уже все, все на черницы вали. А, сколько чипсы стоил. Не помню, 50 гривен, наверное. Примерно 50 гривен пачка. Сколько? 500 грамм? 100. Да, здесь так. 120. Mm. Это получается 500 гривен за килограмм. Как, как, как топлив. Я отойду. 500 гривен за килограмм как топливо. Это... Это надо просто гением будет, чтобы только продавать. Маешь подарок, Нестер? Чё бы не? Давай. Пурум-пурум Вот с чем мог трохи поесть Завтра ну, сразу да. поедем по коровам по Кобяков переведу До себя туда Коня поставить Коня выведу на сына На ухо и сейчас за день Тоже деньку его что вы индекс скорости Сейчас найду пятьсот шесть. И молчился на классе, хоть учился. Не, Алексей Николаевич, не учился и хер ложил на то, чтобы учиться. Нахер надо. Да, класс хорош. Холодный Холодный, Раз, на разлив. Да, Дмитрий, доел. Спасибо, Нестор. Так, Микола Копян пишет. А, Милана Копян. Чужбан вонючий. Так и е. Привет, Канада. А где Сергей? Лежат на тумбочке. Знаешь чего? Бо улетели белые медведи. Почему ж мне ночью не до сна? Кролики, собачки и гантели. Что ж ты за мной робишь? Китайский молочный чай лун. Вот. Саша, уже хорошо, Нестор, без тутань. Да. Я сейчас выведу. Ай, сейчас попасется. Ясно, Милана. Мама, Люба приеду, новенькая звонила. Люба новенько звонила. Да. Сейчас корову переведем. Все на три покласти. Да я пойду по корове. М. Давай, я пока коня выпряжу. Хай час попасется. Кстати, Милана Акопян, ты знаешь Кареном Акопяна? Не Канада, хороший нема. Подарок батьку будет. Хорошо, спасибо, Нестер. Да, Милана, так и есть. Тупой вообще, как пробка. Когда а я богатый уёбок, у меня денег так много, моё ебало коробка. Да я пиздец охуевший. А ну да. Странно, а где комментарии? Да ты пидарас, гандон, чмо. Чего так никто на меня не пишет, а? Я ожидал этого от вас. Милана. Ясно, Милана Кристина. Спасибо, Нестор. Спасибо. Мне надо грошей нема на парад ехать. А так поехал бы. Мама он судит на чем Ясно, Милана, я понял, что ты Кристина. Как скажешь, Милана. хвоста. Да никогда, наверное. Не, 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 страшного. Все нормально. Все нормально. Ясно, Милана. Я покажу место. Там мои книги. Матерный рисунок. рисунок она нарисовала. Во. Дверь. Все, давай, давай. Там тумбочка, там тоже всякие мои книжки, зашиты. Две кровати. Грубо и холодильник. О, холодильник, так, все вроде хорошо, Тарас. Покурь. На площадку, да, и Спасибо, Нестор. Спасибо. Все забыли про деп. А деп классная вещь. Я как-то почувствовал, что надо сделать деп. И сразу приходит коммент, сделай деп. Откуда планета Земля? Помнишь, детство да к сожалению помню сыр Вадим ты просто вайбаны куришь я шампунь же сюда хорош я покушал бы все продавай А чого потонули, Олі? А, вода, дощ. Ні, Невсторг, сожаление забув. Напиши, пожалуйста, коли в тебе день народження. Спасибо, Вадим. Хорош, Нестор, приходь завтра на трансляции, бо на не можно поздравлять. Я тебя поздравлю. Або попробую да, найти тебя в тиктоке и поздравить. Ничего что, Олег? Хорош. Людям, конечно, вообще ужас, наверное. надо так, Валентина. Не, Нестер, нема. Ясно, у нас тоже было, конечно, нерва. Ну, все селе вода уходит быстро, это не город. Поля все это стекло, то и все. Не, Вадим, я не люблю футбол. Все гуд сюда, шевик какие-то. Сюда. Сюда вик. гасоби да з україни канализация не справляется с таким количеством воды нестор ты можешь мне написать телеграм нажми 3 крапки тут описы там есть по часу минут 20 я думаю не больше 15 20 десь так Солен, пока. О. Да, Олег, повезло в таких условиях. Ну, кто, допустим, да там, да, на другом этажу, то им пофиг. А кто на первом, то, наверное, им тоже заливает. Я вообще бы хотел бы стать каким-нибудь ведущим свадьб, че-то типа такого. Да-да-да она Олег, чё мне? Я бы хотел попробовать в роли какого ведущего Украинскую поставить Да нахер надо мне это украинская речь, я буду на своем казать Привет Маха я буду шпарить на своем, людям будет интересно и классно. Ясно, Ник. Пишешь, что если буду есть и семки, то зубам будет жопа. Так я, Маша, помаленьку дела. Он кушаем, да и слава богу. Да, будет интересный по-правдивому. Это что-то... Кривляются что-то. Классный Никита! Классный! Вы гляньте на меня. Я приглашенный ведущий всяких мероприятий. Я выйду на стенский, скажу Йоу, собаки! Я Наруто Узумаки! А вы перхоть! И все, и мини миллион баксов в карман положит. Не, нет, никто не продает. Ну, по крайней мере, я не чу. Может, кто и продает. Вполне возможно, вероятно. Может быть, но не точно. Скільки твоє стоїть? Що саме, Маша? А мені хоч десятки тисяч. <laughs> да, Олег, я поділюсь. Пойдемо разом. Зарабатывать. Хорошо, Нікс. Авто? Бесценный, Маша. Бесценный. психушке месяц назад. Сказал, он хоть неуменяемый, но угрозы людям не предоставляет, так что ему надо выпустить. Хороший Олег. <клес> вот у нас уже и классно команда складывается для ведения мероприятий. Заказывайте, люди, кому надо. Не, Маша. Я за трансляция, закончится, пойду коровы встречать. Еще надо будет за молоко перезванивать людям. Не, Маша. Жесткий рисковый сидит как младенец, а ты с доской будто повод на пост коктейли. Да, Олег, будем спевать Дими Дими. И танцевать возьмем вот такие юбки женские. Джимми, Джимми. А ча, а Что ты маешь в виду, Маша? Нет, трансляция закончится, я перезвоню клиентам за молоко. Че Зубарев показывал трусы, слоником, короче, чтоб пениса в хобот слонику запихло. Ну, в трусы, слоник спереди и хобот такой, чтоб член туда вставлять. Двонить, ну это, как обычно. Телефона с собой не бере вообще никогда. продам такие трусы, да, Маша? Ладно, люди, погнал я. Не, ну, авторские да, права не можно. Зато мелодия оригинал, да? Хорошо, Маша, Все, люди, всім пока. Поздравляю. Кров. Встреча. Увечері може книгу почитаємо, Так що приходьте. О! Скільки наступний? Сейчас, секунду. Не знаю, може, десь в 9 вечора, думаю, буде. Зараз скільки там? 8? в 9 буде. Може, раніше, може, может и Ясно, Тарас, хорош. Десь будет пол девятый, я думаю. Все, погнали.